Спасибо. Будьте благословенны. Присядьте, пожалуйста. Рады вас видеть. Как самочувствие всех? За 2 дня вы уже достаточно получили? Или недостаточно? Или можно еще? Можно еще, да? Хорошо. Ну что ж, мне понравилась эта сценка, которую мы видели. И я думаю, что эта сценка хорошая пришитие, или как мы говорим. Прелюдия, да, к моему слову сегодня. И как раз слово, которое я буду говорить, имеет что-то общее, что-то схожее с тем, что мы с вами видели. 10 заповедей счастливого брака. Ну, 10. Не знаю, если это 10 на самом деле, но может быть им намного больше. Но я думаю, что основное заповедь или основное, как вам сказать, потребность для понимания семьи и для счастливого брака лежит взаимопонимание, в том, чтобы мы понимали друг друга. То есть главное в том, чтобы иметь хорошую семью, это понимание того, что мужчина и женщина не одинаковые. Мужчины отличаются от женщины, и женщины отличаются от мужчин. И женщины это должны понять, и мужчины должны это понять, что женщины это другое создание, Божье создание. И мужчины тоже Божье создание, только другое. Поэтому зачастую женщины смотрят на мужчин и думают, боже мой, что же мужчины эти хотят вообще, что с ними делать? Но также бывает, что мужчины смотрят на женщины и так же самое думают. Что же эти женщины хотят со своими капризами, думают. Но если мы поймем друг друга, мы сможем понять, что можно и чего нельзя. И что действительно есть капризы, и что есть на самом деле не капризы, а просто отличия. Мы просто отличаемся друг от друга, и все. Окей. Поэтому 10 заповедей счастливого брака лежит на пути. Первое, главное, что я думаю, лежит в понимании наших с вами отличия. Можно говорить разные, еще 10 пунктов других заповедей. Но вот один этот, я его раскрою вот так, что если вы только это, даже один пункт, одна эта заповедь поймете, то вы увидите, что все будет хорошо. Все будет хорошо. Окей, что нам следует знать о мужчине и о женщине? Вот это потрясающая оценка просто. Это показывает действительно о том, насколько мы разные. Во-первых, женщины любят, вообще не только женщины любят, вы все знаете, и мужчины это знают, женщины знают, что без общения нету семьи. Любое, это первая заповедь. Любая семья строится прежде всего на взаимное общение, на общение с друг другом. То есть они должны разговаривать, говорить. Семья должна быть общение между мужем и женой, и причем открытое общение, и продолжительное общение все время. Так что если, но как известно, особенно замужние сестры, наверное, вам уже известно, что братья не очень-то спешат говорить. Порой не только не спешат говорить, порой даже и не спешат слушать тоже. Вот она и готова говорить, она готова и целый день говорить и рассказывать. Даже порой для мужчины и выслушать то, что она хочет говорить, это может быть тоже проблема. То есть ему это скучно, ему неинтересно. И это все связано с тем, что мужчины не знают потребности женщины. Что для женщины действительно это не капризы, это потребность. Итак, братья,
потребность разговаривать, или желание разговаривать и общаться у женщин. Это что, капризы или потребность? Капризы, да? Братья, желание говорить и общаться у женщин, это что? Потребность или капризы? Вот, давайте мы все скажем, желание общаться и разговаривать у сестер, это не капризы, а потребность. Братья, я не слышу. Это не капризы, но потребность. Это не капризы, но потребности. И с этого надо начать. Нам лучше и нужно это с вами понять. Если мы это поймем, это значит, нужно, если это потребность, это значит, если она это не получит, что будет? Если это потребность, давайте, я еще братья ответили. Если это потребность, братья, если у вас потребность в том, чтобы зайти в туалет по-маленькому, и вам не дают, ну, не дай Бог еще и по-большому. И вам не дают туда заходить. Что вам хочется делать? Сорвать все, порвать все и побежать, как можно быстрее. Правильно говорю? То есть истерика наступит не только у вашей жены. Истерика наступит у вас, собственно. Если у вас потребность, какая-то любая потребность, и особенно то, что я сказал, если у вас горячая потребность, и вам нужно очень-очень срочно, и нужно потребность давить, требует свое, и вы готовы что угодно сделать. Вот потребность в том-то и дело, что всякая потребность в еде, то есть как в этом представлении, которое мы видели, любая потребность, вот видите, он говорит, люблю, а потом к еде возвращается. Люблю, а потом к еде, потому что еда для мужчин это потребность. Поэтому, если это потребность, это не истерика, значит, даже мужчины, братья, если вам даже не интересно очень говорить или слушать, вы устали с работы, это, конечно, нельзя говорить, то, что я сейчас скажу, перед женщинами нельзя говорить. Но раз мы все собрались, уже вместе, они простят нас. Делайте вид, что вы слышите, если уже до того на то пошло. Если уже на то пошло, сделайте вид, играйте роль оружия. Но только это надо участвовать в разговоре, в это самое, играть роль как профессиональный актер, чтобы она не догадывалась, что это вы играете роль. То есть, если вы станете хотя бы вот так стараться ради нее, даже если она знает, что вы играете роль, но если она видит, что вы стараетесь, некоторые жены даже простят вас за эту роль. Если видят, что вы стараетесь. Только нужно действительно стараться сделать ее счастливой в этом плане. Это значит участвовать в разговоре, поддержать разговор, делать вид, что вам это интересно, ну и так дальше. Следующее. Это же тот же самый пункт по поводу общения, да? Потребности в общении для жены, вообще в семье, как заповедь, но успешной семьи. Нужно общение, нужно разговаривать, потому что это потребность у женщин. А как теперь помочь женщинам, чтобы ваши мужья захотели вас слышать? По-моему, тоже вам интересно будет это знать, сестры, нет? Как его включить в эту тему, да? Покормить он пойдет в телевизор. То есть кормить надо. Кормить по-любому нужно. Но разговор, в принципе, можно любое время поддержать с ним. Если у вас если женщины будут знать специфики мужчины. А специфики мужчины в этом плане в том, что
Мужчина – это такое создание, или такое Божие, что если он не знает, конечно, мне неудобно об этом говорить женщинам именно, но это как факт, да? Не обижайтесь, не потому что я так верю, но это вам поможет, хорошо? Короче, мужчинам нужно знать по пунктам темы разговора. План, короче. Заставьте план. Я знал, что женщина это противоположно. Представьте себе, я жена, да? Хочу общаться со своим мужем, и мне говорят, чтобы я взял ручку и бумажку, да? Со своим мужем поговорить. Потому что я знал, что жена хочет просто выговориться. Жена хочет просто, излить эмоцию, да? И селиться. Но если вы хотите, чтобы ему было интересно, хотя бы определите для себя, о чем вы хотите говорить. Подскажите ему, что, слушай, у меня, можешь ли, то есть, хотелось бы поговорить с тобой об этом. И гарантирую вам, если муж знает, что есть тема разговора, и речь будет идти о чем-то, ему легче. Он говорит, хорошо. Вот, это заинтересует его. Но это еще не значит, что он найдет время, чтобы слышать. Теперь второй вопрос. Как найти время? Как его заставить найти время для этого дела, для этого разговора? То есть, во-первых, вы уже одержали первую победу, женщина. Если вы уже ему сказали о теме, и он уже согласился. А если он будет знать о теме разговора, он говорит, даже если ему не интересна эта тема, все равно ему нравится, что, по крайней мере, он не в лес попал, или в какой-то туман попал, что он не знает о чем, что если он уже знает хотя бы о чем, даже если он не хочет об этом говорить, но если он знает уже эту тему, о чем вы хотите, не сиюминутно, что вы хотите говорить сейчас, и тут же надо ему сказать о теме, чтобы он вам сказал, сможет ли он сейчас или попозже. Желательно, чтобы вы не тот же момент начали его выгружаться. То есть, желательно, чтобы он ментально собрался и подготовился к этому разговору. То есть, это первое. Теперь, как найти время для этого разговора? Но я знаю, что это тоже не очень звучит для жен, да? Для женщин это не очень звучит. Но это вам поможет, это вам практически помощь дают. Не звучит, но эффективно будет. Вам желательно, когда вам действительно надо пообщаться или поговорить, желательно поговорить с мужем и спросить у него, если он сейчас может говорить или попозже. Обязательно. Если вы спросите у него, даже если он сейчас не хочет говорить, даже тот факт, что вы уже просили, он может говорить, давай сейчас. Вот даже тот факт, что просто, что вы уже просили у него, что можно поговорить и когда, что вы даете ему время выбора, и что вы даете ему возможность сказать, когда, вы признаете его власть, вы признаете его господство в семье и значимость. Не то, что к жене приходят и говорят, так, Саша, слушай, такой, и все, он говорит, куда мне себя деть? Ну, можно попозже, он старается начинать тебе говорить, хорошо, все, я понял, можно попозже, можно, он очень удраться побыстрее куда-то, короче, потому что это для него не тактично, это для него, он не хочет такой гром, с этого, среди ясного дня, без грома, да, он хочет подготовиться к этому, чтобы знал, а потом он в основном скажет, давай через, он вам назначит встречу либо сразу, либо чуть-чуть позже. Он может сказать просто позже, но мужчина не конкретно, он не скажет тебе, может быть, когда. Но вы поэтому добейтесь у него, когда, после обеда, или после ужина, или когда-то примерно, если вы добьетесь, хорошо, но не думайте, потому что женщины обижаются, что он же сказал после ужина, или после обеда, но я вам скажу, когда это время придет, он уже забил.
Не думайте, что он к вам прибежит прямо к вам и говорит, вот, ты сказала, ты очень говоришь. Есть мужчины, которые не забудут, но я вам гарантирую, половину точно забудет. Он уже забил. Поэтому не обижайтесь на это. Это не потому, что это только ваш Вова такой, или потому, что ваш Николай такой. Не, это просто мужчина. Ваш Николай и ваш Вова просто мужчина очередной. Забил, конечно, поэтому не обижайтесь. Вы просто спокойно идете и напоминаете ему об этом. Если мужчина дисциплинированный, и который уже над собой работает и поработал, он может не забыть, и может сам подойти и говорить, все, давай поговорим. Но другие, он уже чем-то другое, он уже что-то другое сам тебя нашел. И вы должны до нее. Но раз он обещал, вы напомнили, он скажет, он найдет время, но он может не сразу. Обычно, когда он говорит, все, уже время, да? Он скажет вам типа такое, хорошо, сейчас, минутку. Ты же уже сказал время, да? Он все равно скажет минутку. А потом подойдет к вам. Но обычно, когда мужчины говорят минутку, или сейчас минутку, или попозже, женщины обижаются и раздражаются. И они думают, что он не хочет. Нет, не потому что он не хочет. Просто для мужчины противопоказано, чтобы ему сказали, особенно жена, что надо сейчас что-то сделать. А те он хочет, чтобы он тут же стал и пошел сделать. Он хозяин в своем доме, короче. Поэтому он скажет, хорошо. И ты думаешь, ты же говоришь, хорошо, чего не идешь? Тогда не надо ему это говорить. Даже если он не пошел через даже полчаса, значит, он забил, значит, напомни ему и все. Он придет. Но если ты начнешь из этого делать скандал, не потому, что он тебя не уважает, он просто мужчина. Поэтому, а почему для мужчины это ненормально, когда говорит, хорошо, все, вынеси это самое. Но Саша, хорошо, он не придет. Он говорит, что-то случилось? Не случилось? Еще можно... Он продолжает свое дело. Но если что-то случилось, он может побежать. Но если не случилось, хорошо, сейчас. И не потому, что он тебя не уважает. Он уважает. Просто в такой тонкий грань. Мужчина не хочет быть приказан в своем доме. Он не хочет, чтобы ему давали, не только указ, приказ. Командовали, да. Он не любит, чтобы его командовали, что именно прямо просто, что я делаю. А кто тебе сказал, что то, что я делаю, не важно. Это ты за компьютером ты стоишь или за телевизором. Но я сейчас подойду. Но это должно быть в его время. Важно, чтобы мужчина делал. Это женщина, если вы поймете это поможет вам очень сильно в вашей семье. Мужчина должен делать на его условия. Правильно говорю? Так по-русски можно сказать? На его условия. То есть он должен это делать тогда, когда он считает, что хорошо, что там. Когда он, не когда ты приказал его, когда он не хочет командовать, чтобы кто-то, тем более жена, командовала. Хорошо, я подойду. Напомни, и все. Не обижайтесь из-за этого женщины. Если вы поймете наш менталитет, мужчины, вы поймете, что это не потому, что он какой-то хам или какой-то... Это просто вот... Но если, конечно, мужчина большой буквы, который уже работает над собой, который уже зрелый, ему все равно, он не подается на это, что он может идти сразу сделать, он знает на себе цену, и он себя уважает, ему все равно. Но большинство мужчин, это даже хорошие мужчины, у них изначальные чувства вот такие. Аминь. Теперь следующее. Что касается общения тоже, в этом плане тоже общение, это еще заповедь общения. Еще один пункт, который поможет, чего ты так смотришь, не нравится, да, свойства мужчин, не нравится. Вот она понимает, она очень стресс рассуждает, потому что она уже долго жила в семье, вот когда она рассуждает и говорит о мужчине, я смотрю на нее, как будто она мужчина сама. Она понимает. Она понимает, да. Причем она делает выводы правильные. Она понимает. Но то, что она понимает, говорит, я мало женщин слышал,
чтобы так рассуждали, как она. Потому что она делает уступку, что женщины должны делать уступку, а женщины не любят делать уступку. То есть и скандалы приходят. И если послушаете ее, это вам поможет очень сильно. Короче, как диск есть, да? Это я говорю о Надежде Белоножко, пастор. Поэтому возьмите ее кассеты и диски. Но она сейчас по телевизору сейчас ведет, по интернет, по скайпу, на нашем сайте. Лиса Посольства Божьего. Это очень ценное учение. Окей, следующее. Как еще заинтересовать мужчинам говорить? Допустим, вот у меня было, я уже жил 15 лет в семье, когда у меня был очередной шок. В принципе, я хочу вам сказать, что в браке шок – это нормальное дело. Состояние шока – это вам надо развить в себе шокоустойчивый, или как это говорить, да? Шокоустроиться, да, шокоустроиться какой-то надо. Шокоупорный, да. Шокоустройство. Это как у мужчины, так и женщины, между прочим. Потому что если вы не привыкли или не любите получать шок, можно и на институт брака не макнуться, или как вы говорите, не замахнуться. Но если вы уже решили жениться или планируете жениться, то шок будет регулярное явление. Причем не важно, насколько вы уже живете. Короче, я же такой человек, люблю все делать по плану, да? Я по плану делал свои время, чтобы мы общались с пастором Боссой, с пастором, семьей, с женой. И, по-моему, для меня я общался, потому я стараюсь проводить эти 2-3 часа или 2 часа в день, пообщаться. Иногда мы не общаемся, мы просто сидим, делаем что-то и так далее. Или говорим о чем-то. И какое у меня было откровение, когда пастор Босса сказала, у тебя нет времени для меня, ты со мной не общаешься. Я говорю, принцесса, не понял. Давай достану расписание мое как-то. Это была моя ошибка, потому что мы общались, но я не ушел это. Потом я увидел это в моем конспекте, что это у меня есть здесь написано. Просто я его упустил как-то. Потому что общение, вот ты можешь сидеть, братья, слушайте, ты можешь сидеть со своей женой целый день общаться о чем-то, да? Не только один день, 1, 2, 3 дня подряд. И она все равно скажет, что у тебя нет времени для нее. Вы знаете почему? Потому что если ты с ней общаешься, и вы говорите о чем тебе интересно, но не о семье, не о ней самой, не о детях и не о доме, вы еще не общались, короче. Даже если ты сидишь дома, целыми днями, девушка аплодирует, да? Ну давайте. Хотя у меня это есть, но мою грань, была моя ошибка. Я это подметил себе как темы, на которые любит говорить, или о чем любит обсуждать женщины. Что женщины любят. Напишите это себе как пункт. О чем любят говорить женщины. Потому что есть тоже мужчины, о чем они тоже любят говорить. Женщины любят говорить только, или чаще всего, не о делах, не о работе, чаще всего женщины любят говорить с мужем своим, с любимым своим, о доме, о семье, о себе, о нас. Часто они говорят. О нас или о ней. Это о нас чаще всего о ней, в принципе. Да, о нас, скажем, да.
Anas, Anei. Da, e Anas. Я семьи, я дома. Да. И если вы провели все время, говорили о чем-то другом, и вы об этом не говорили, это значит, что вы не уделили ей внимание. Если вы даже дома находитесь и так далее, об этих вещах, то, что ей интересует, то, что ее беспокоит, не говорите, она будет себя чувствовать ущербной дома. Она будет себя чувствовать ущербной. И ты будешь, мужчина, ты будешь ходить как в шоке очередной. И будешь говорить, боже мой, что происходит? Я ничего не понимаю. Ты будешь в конфузе настоящему. А это только потому, что ты говоришь или общаешься только не о том. Только тогда, когда ты в этих вещах, тогда она чувствует внимание к себе. Тогда она чувствует, что я важна. Я здесь кто-то. Я любима. Я принята. Я любима. Я. Женщина должна чувствовать себя в центре разговора. Тогда она чувствует себя, что я жена в своем доме. И мой муж меня любит. Слушай, как это любит? Я еще даже не говорю ничего о любви. Но ты же говоришь обо мне. Это же ты говоришь о доме. Мы же говорим о нашей семье. Значит, меня любит. Но говоришь месяцами, годами, о чем-то другом, но не об этих вещах, ты меня не любишь. Все, один вывод, один всегда у женщины. Вывод. У мужчин может быть выводы разные, но у женщины только один вывод. Ты меня не любишь, и все. А это удивляет и шокирует мужчин, как это я не люблю. Если я на тебя женюсь, я тебя люблю. А ты меня не любишь. А как я не люблю? Ты со мной не общаешься, ты мне не уделяешь время. Если вы, мужья вы здесь, вы когда-нибудь слышали эту фразу, ты мне не уделяешь время, это то, что имеется в виду. Что ты не уделяешь время то, что ее волнует. Эмоциональные ее потребности. То есть, чтобы говорить об этих вещах, которые дороги ей. Но в обратном, тоже женщины должны знать, о чем любят говорить мужчины. Или вам не интересно? Потому что вы, мы уже говорили, о чем любят говорить женщины. И вам это нравится, я вижу. Но мужчины, им это ни о чем не говорит. Я вам точно говорю. Вот то, что мы говорили о семье, о ней, о детях, о семье, о себе. Вот это все для него. Это ровно ничего не значит. Вот спросите у любого мужчины, он скажет, о чем там говорит? О чем говорит? О семье, о доме. Хорошо, картина висит, но повесит, но мусор вынес, что еще? Ты готов? Да, ты готовила кушать? Поел вкусно, да. Для мужчины ни о чем говорит о семье, это не тема разговора. О семье, о доме говорит, а что там говорит? Все нормально. Стенка на месте, все нормально. То есть для мужчины ни о чем говорит. Поэтому конфузно. Что тогда для выхода какой? Шок, да, для вас? Вот, видите, оказывается, это шок для женщин, да? Что мужчина не интересует это. А для нас шок, что вы об этом хотите говорить. Молодец, мне нравится, сестра сказала, это шок, что мужчины так мыслят. Что ни о чем говорят. Точно, я вам точно говорю, гарантирую. Не то, что 50% мужчин или 80%, 101%. Он ни о чем говорит, а о чем говорит. Поэтому они идут к телевизору. Да, поэтому они интересны в телевизор. Почему? Потому что там постоянно новые события. А дома все стоит, как и стояло раньше. Ты не будешь говорить об этом каждый день. Они дома предразумевают шкаф на месте, кухня на месте. Вот это.
А у женщины всегда есть о чем там говорить, а у мужчины. Поэтому женщины, вы тоже должны знать, о чем же любят. Потому что женщины, вы заметили, что мужчины на самом деле, они разговаривают. И слушают, и любят слушать. Не только телевизор, и даже людей слушают. И много разговаривают, и много слушают. Но только они это делают в компании. Компании друзей. Вы не заметили это? Они говорят, они разговаривают, они очень живо даже общаются. Но компания друзей. Вы знаете почему? А дома муму какой-то сидит и все. Он никакой, не говорит ничего. Почему? Потому что он не понимает, что ты хочешь. Теперь мы уже помогли им, мы уже дали им темы, что вы хотите. Теперь вы тоже должны знать, что же он, не говорит, что же он хочет. О чем любят говорить мужчины? Пишите. О чем любят говорить мужчины? Потому именно из-за того, что об этих вещах говорят в его компаниях, у его друзей и компания говорят об этих вещах, поэтому ему там интересно. Поэтому, братья и сестры, не остановите ваши рассуждения и разговоры только на своих темах. Интересуйтесь его темами тоже. И поддерживайте его разговоры тоже на его темах. Тогда будет симбиоз такой, будет баланс такой. Непонятно то, что я пытаюсь говорить? Или можно зацепить его проблемы сначала, сестры, я вам тактику подсказываю. Начать с его проблемами, с его интересами, а потом закончить своими темами. Первый, мужчины, о чем мужчины любят говорить? Мужчины любят говорить о работе. Не просто о трудностях на работе или что-то там, о каком-то компьютере на работе и так далее, а об успехе, о его продвижении, о его возвышенности, о его успехе, о его продвижении, о его перспективах, о его успехах, о его продвижениях, о его успехах в служении, на работе, в обществе, в политике, в чем-то, вот, о его... Так? Понятно, сестры? Следующее. Мужчины любят говорить о событиях в стране, о политике. Даже если он не политик. Да. Мужчины любят говорить, о спорте. Они не любят погоду. Это женщины говорят о погоде. Это не тема мужчины. Мужчины любят говорить тоже о мечтах и стремлениях своих. Но тут я должен делать баланс. Если мужчины любят говорить об успехах, и это все всегда с преувеличением, или как называется? Преувеличением. Если вы заметили, что ваши мужья умеют преувеличивать, это не надо научиться им, они так и есть такие. Это есть свойство мужчины. Мужчины любят преувеличивать. Это не потому что любят, это просто, им надо подчеркнуть, они таким образом подчеркивают. Не потому что они это лгат или они врут, они просто подчеркивают. Как? Да. И всякие лжи не наследуют. Но для них это не ложь, потому что он не говорит неправду. Он просто говорит по своему восприятию у них такое. Он верит в это, да. Он верит в это. Для него это то, как оно есть. Все мужчины. Потом, но женщины, наоборот, очень важно, чтобы вы это слышали. Вот этот пункт очень важный. Это баланс. Если мужчины всегда преувеличивают что-то, то женщины говорят о своих успехах, мужчины говорят о своих успехах, достижениях с преувеличением. Или подскраской, или как говорят, раскраской.
приукрашивают, да? То женщины, наоборот, женщины любят говорить о себе, о доме, о семье, о детях и так далее, да? Но при этом они любят говорить о своих опасениях, о проблемах, о страхе, о своих страхах. Ой, у меня какой-то здесь, какой-то боль, чуть-чуть какой-то боль здесь, или в ногах где-то, может быть, это рак, может быть, это, то есть о своих болях, о своих, нет, как это, о своих страхах говорят. Да, об опасениях, переживаниях, о проблемах. Мужчины, вы не дадите соврать здесь, да? Подтвердите мои слова. Что женщины постоянно говорят о каких-то проблемах, и этим самым раздражают нас. Это не потому, что они только зациклены на проблемах, это потому, что вот их натура. Ты не принес домой что-то, деньги, или это уже все паника. Или ты не что-то, они так его, может быть, может быть это, может быть. Мужчина всегда говорит, ну нет проблем, потому что Бог создал его, чтобы быть стабильность. Поэтому он видит все только в положительный Танах. Чтобы принести стабильность, надежду и так далее. Поэтому он такой. А ее, она, чтобы предупредить его, чтобы увидеть то, что его он не видит. Поэтому Бог сделала тоже ее такой, чтобы она больше о переживании, об опасениях говорит. Вы понимаете, да? Не потому что это плохое или это плохое. Но чтобы опасения и проблемы, чтобы ты видел подробности и детали, и нюансы, которые ты не видел. А мужчина, и наоборот, говорит, через случайный успех и положительно слишком много, чтобы у нас все хорошо. Она говорит, проблема, беда. Она говорит, нет, все нормально, все, у нас все хорошо. А она говорит, беда. Но это потому что он должен принести стабильность, уверенность. Он должен принести, он должен быть фундамент в семье. Поэтому вот он такой, так создан. Поэтому не потому что он плохой или она плохая. Это Бог делает такой баланс. Непонятно, нет? Да, и не потому что он лжец. Нет. Он просто понимает вот так. И Бог ему дает это восприятие и понимание. Нормально, нет? Понятно? Полезно вам это знать. Потому что действительно, мало того, что женщины говорят о проблемах, любят говорить о проблемах, мужчины, когда вы слышите об этих проблемах, опасениях, которые они говорят, Бог вас поставил рядом с ними, либо с вашей матерью, с вашей сестрой, или с кем-то еще, чтобы вам дать им поддержку, утешение, успокоение и исцеление. Потому что женщины еще, помимо того всего, всего прочего, женщины еще любят говорить о своих недостатках. Не моральные больше недостатки, но о больше физических недостатках. Женщины замечают, что ой, я набрал вес, ой, я пополнил, ой, я, да, я устарела, может быть, я уже некрасивая, но ты меня любишь. И она, вернее, она щупает, она вот так щупает, как это сказать, правильно говорю? Прощупывает, что он, как он? Он тоже так считает. И если ты скажешь, в принципе... У тебя, конечно, фигура уже не так. Ты ее убил просто, все. Или если ты скажешь, да, я тебе уже говорю, надо спортзал, она проплачет, и только один день. Она проплачет всю неделю. Целый год вообще проплачет. И она может это тебе уже не простить. Ты начинаешь гнать ее в спортзал, когда она ждала поддержку, утверждение от тебя, это не... Что это не так, да? Что это не так?
Она как раз ждала у тебя, чтобы ты утверждал и убеждал ее всеми твоими харизмами, что это не так, что она как раз выглядит классно. Ты же умеешь, когда тебе это надо. Преувеличивать и переубеждать. И так далее. Вот теперь бери за нее и переубеждай, что она еще самая красивая, она все еще не хуже, чем 18 лет, что она все еще такая вся прекрасная о себе. Видите, не только одна заповедь, пока с вами говорим об одной заповеди. Но я думал, что пригодится вам это. Давайте я вам еще что-то скажу об общении. При общении женщины это не любят. Но это факт. Да? Но и сейчас попытаемся исправить это дело. При общении мужчины обычно смотрят по сторонам. Может, кто-то уже заметил. Мужчины смотрят куда угодно. Но он смотрит иногда сквозь глаза, или сквозь тело вообще, или вообще по телевизору смотрит. Телевизор смотрит, или что-то другое. Потому что ему надо быть активным. Не потому что он тебя не уважает. И, к сожалению, женщины это воспринимают как неуважение. И они воспринимают это как, что он не хочет, или он не любит, опять же. Один вывод, не любит. Не потому что не любит, это потому что ему нужно движение, это его натура, он завоеватель. Ему нужно адреналин у него намного повышенный. И ему нужно, это его натура, ему нужно двигаться, ему надо двигаться. Не потому что он вас не уважает, женщины, поймите это так. А для мужчин, что я вам скажу, мужчины даже и не в курсе, то, что я сейчас скажу. Дело в том, по специфике женщины, в том, что когда женщина разговаривает, она должна смотреть в глаза. Мужчины знают, что женщина смотрит в глаза, но они не понимают, чего она хочет, чтобы он смотрел в глаза. Поэтому я хочу сейчас мужчинам сказать, что просто возьмите себя в руки и начните смотреть ей в глаза. Даже если вам неудобно. Не потому что она капризная или что, а это потому что через глаза она видит. Она просчитывает все. Она прощупывает и просчитывает, она очень видит, что у вас происходит внутри. Поэтому нужно смотреть ей в глаза. Игорь, представляешь такие детали? Вроде бы это мелочи, но это имеет значение для женщин. Я не тебя слышу. Футбол надо смотреть, но я тебя слышу. А он хочет, потому что когда вы смотрите ей в глаза, для нее это значит, что она важнее всего в этот момент. Это значит, что он меня любит больше, чем телевизора, он меня любит больше, чем друзей, он меня любит больше, чем всего остального. Это показывает ей, что вы, что она центр вашей жизни. Хотя я лично сторонник того, чтобы совмещать дела, нисколько. Но при этом это нужно иметь зрелая женщина. Потому что жена и женщины тоже должны это понимать. И иногда нужно совмещать дела. Но когда речь идет о эмоциональных вопросах, или о ней, или о вещах, которые важны для нее, желательно оставить дела и смотреть в глаза. Кто-нибудь слышит меня или нет? Женщины только говорят аминь, да? Так что давайте будем почаще смотреть в глаза, наши жен, сестер, брат, сестер. А сестры будут больше понимать, что это не есть неуважение с его стороны. Это он просто не привык. У него движения какие-то идут, которые вы не видите.
Окей, следующая заповедь, наверное, которую я скажу. Нужно понять, где страсть мужчины и где страсть женщины. И с пониманием относиться к этому. Где женская страсть и где мужская страсть. Понимание это важно, чтобы мы могли жить мирно. О чем речь идет? Дело в том, что женщины, если мы с вами поймем, что страсть мужчины заключается в том, чтобы он реализовывал себя, чтобы он работал. На работе, на делах, на достижениях, на стремлениях. Вот в его стремлениях, страсть его в его стремлениях, страсть его в его работе, страсть его в его достижениях, страсть его в том, что у него что-то получается. Поэтому, если что-то не получается у мужчины, это катастрофа для него. Поэтому вам в это время он нуждается в вашей поддержке очень сильно. Он нуждается в вашей поддержке, он нуждается в том, чтобы вы сочувствовали ему и помогли ему. В это время он нуждается в том, чтобы жена его поддержала. Не просто в том, что ничего, ты же жена на меня, все равно я с тобой. Это то, что женщины обычно говорят. Я же с тобой, я же здесь. Не важно, что там не получается, я здесь. Он себе думает, что, конечно, я тебя понимаю, ты меня сочувствуешь, но это что, решит вопрос? Это же не принесет деньги на стол, это не решит вопрос. Это то, что он думает у себя в голове в это время. Поэтому он хочет утешения и поддержку именно там, в плане его, то, чем он занимается. Поэтому, но если страсть мужчины находится или заключается в том, в его работе, его стремлении, его успехе и так далее, в чем тогда заключается страсть женщины? Страсть женщины заключается в домашнем очаге. Домашний очаг. В доме. В том, чтобы устройство было. Когда речь идет о доме, я не говорю о квартире, или о кухне, или о мебели, и так далее. Не, когда женщины говорят о доме, не об этом. Это тоже, но это так, на третьем месте. На первом месте у нее о нас. И когда мы говорим о домашнем очаге, она имеет в виду наши отношения. Вдвоем наши отношения. А потом на втором месте идет, как он относится к детям. Как он относится к детям. Он переживает за детей или нет. Вот. А потом уже все об быте, о устройстве и так далее. Так что мужчины, вы должны это понять. Когда она постоянно тебя тянет домой, чтобы прийти домой и так далее. Не потому что она капризная, или потому что она не хочет, чтобы ты достиг успеха, а потому что это именно там, где она чувствует и получает безопасность, где она чувствует поддержку, где она чувствует безопасность, где она чувствует себя защищенной, принятой и уютной. Это в семье, в доме. А наоборот, мужчины, когда у него получается на работе достижения, он там чувствует себя уютно. Поэтому, сестры, тоже вы должны это понять, чтобы не гнать на него, и чтобы не наезжать на него, что чего-то ты пропадаешь на работе, чего ты только о работе думаешь, чего ты это самое. А потому что это место его уюта, это место его очага, как вот у женщины дома, так у него работа. Страсть у нас находится в разных местах. Понятно или не совсем? Но в голове понятно, но я знаю, что женщинам тяжелее это понять. Потому что женщины в основном говорят, зачем ты тогда женился? Зачем ты тогда женился, если ты только о работе и о друзьях и так далее? А он женился, потому что он вообще смотрит на эти вещи по-разному. Ему надо прийти домой и иметь жену, и это совсем разные цели. Его работа, он видит это вообще как отдельное, вообще одна другому не мешает.
А женщина часто думают, что это мешает. Хорошо, следующий пункт. Что значит дом для мужчины? Следующая заповедь. Что значит дом для мужчины? И что значит дом для женщины? Для мужчины дом обозначает, это не совсем то же самое, как для женщины, к сожалению. Для женщины дом это все. Семья это все. А для мужчины, не хочу вас огорчать, девушки, сестры, а? Молодец, десятку. Для мужа дом это всего лишь место, где он может прийти и расслабиться. Это просто место, где перенести дух, или как мы говорим. Перевести дух, да, мы говорим. Да, перевести дух. Место, где он может просто перевести дух. Где он может просто отдыхать и просто реабилитироваться. Исцелиться и реабилитироваться. Поэтому самое страшное, что женщина может сама себе устроить, самое страшное, что может делать, чтобы разрушить свою семью побыстрее сделать, это устраивать скандалы дома для мужчины. У него если для женщины, у них всегда единственный выход, единственное заключение всегда во всем, ты меня не любишь, то он не скажет, ты меня не любишь. Вы знаете, что он скажет? Развод. Давайте разведемся. Или я ухожу, я не могу. Он уходит. Нельзя дома закатывать скандалы. Это противопоказано мужской натуре. Просто противопоказано. Надо находить другие способы, другие пути. Потому что он приходит домой как на лечение. Представьте себе, что вы пришли к врачу, допустим, да? И врач начинает на вас наезжать. Вы вообще лучше умрете больной, чем там лежать в этом больнице. Вот так бывает тоже с мужчинами. Когда он приходит домой, он ожидает исцеления. Он ожидает восстановления. Он ожидает реабилитации моральную. Потому что он затрачивал энергию там, когда он на поле боя, на работе. Для него он там уже затрачивал энергию, уже израненный, запачканный. И он уже просто прийти домой и перевести дух. Вот почему он часто смотрит телевизор. Да. Потому что для мужчины смотреть телевизор это как реабилитация, эмоциональное, душевное исцеление. Нет, это не как отдушину, как таково. Не. Это просто, он просто переключается от работы. Это переключение, это не отдушина, но это переключение. Допустим, если на работе, особенно он работает умом все время, он сейчас ушел оттуда, он пришел домой, ему надо переключать, ему надо какое-то другое занятие. Ему надо начинать что-то. И самый лучший способ, как мужчины отдыхают, и не только мужчины, и женщины, даже которые имеют умственные работы, но особенно мужчины. Самый лучший способ, как мужчины отдыхают, это зрением. Вы слышали, что говорят, что мужчины любят глазами, да? А потому что и глаза для них передают 80% информации для мужчины. Если для женщины это уши, и когда женщины слышат, она исцеляет их на 80% организма. То мужчины нет. Ему надо видеть. И когда он видит, это исцеляет его эмоцию. Особенно видит что-то, которое двигается. Или который много света, разных цветов, вот так. То есть, поэтому, когда в то время, когда не было телевизора, были картины, галереи, картины. И люди всегда ходили смотреть галереи, картины, да? Потому что свет. И да, это, я вам говорю, медицинские вещи, которые уже подтверждены. Это свет, она сбивает усталость, это серость, она приносит энергию ему и добавляет адреналин, да.
Поэтому для мужчины это важно, что-то, какое-то движение должно быть. Потому что, недавно, в прошлом году, ко мне приехала один наш пастор, муж пастор и жена пастор. И она мне говорит: пастор, мы уже женаты, год с лишним сейчас, или 2 года они были женаты. И она говорит: я ни с кем не могу об этом говорить. Это, наверное, большой секрет, тайна нашей семьи. Только к вам могу приехать с этим вопросом. Я говорю: хорошо. Пастор, только, я не пришла жаловаться, меня готовить. Я не пришла жаловаться, я не хочу наговаривать на своего мужа, но просто посоветуйте мне, может быть, что я поехала. Может быть, я не правильно понимаю. В чем проблема? Я говорю: в чем проблема, я пойму правильно, скажи только. А то ты полпути уже мне только подготавливаешь. И она мне говорит: но он же пастор. Но в чем проблема? Телевизор смотрит. Приходим, представляешь, это не, если бы только смотрел, это еще ничего. Но после служения, такое помазание, после проповеди, такое движение духа, и приходит, сидит за телевизором. Я думаю, первое время после замужества, я думаю, я уже не знаю, что делать с этим, что с ним делать. Я говорю: дорогая моя, я назвал ее имя, говорю: успокойся, успокойся, да, как говорю, успокойся, релакс, успокойся. Говорю: а что? Все в порядке, он просто мужчина. А чего мужчина? Потому что мужчине потребность есть. Да? Говорю: слава тебе, Господи. Я уже думала, он, наверное, ищет женщин других. Он, наверное, может быть, мне фигура ему не нравится. Она уже себя накрутилась. Может быть, ему со мной не интересно. Может быть, он меня не любит. Короче, он же пастор. Зачем себя надо доместивать? Женщины любят слишком доместивать. Но он просто ищет отдых. Он просто ищет чего? Отдых. И для него это выход. Это перевести дух. Просто поменять фокус. И просто отдохнуть. Это не потому, что он тебя не любит, или он какую-то другую жену ищет, или что. Он просто ищет новые, свежие ощущения. Женщины вообще в миру, они ищут, они вот такие острые, что-то ищут, потому что они вот таким образом оживляют. Мужчины смотрят эти фильмы ужасов, такие боксы, вот такие вещи, они чтобы перевести. Да. Вот, потому что для него это дом не то же самое понятие, как для женщины. Для женщины дом это то, что где постоянно находится, это наш дом, это наша семья, для него это просто место отдыха. Прошу прощения. Это не потому, что они жестокие, они не любят, они какие-то плохие, нет. Это просто потому, что ему нужно это прежде всего отдых. Хорошо, я еще одно вам скажу, которое, может быть, девушкам не понравится, но это факт, хорошо? Извините. Это не то, во что я верю, хорошо? Я просто вам объясню, как есть. Для мужчины дергать его на какие-то домашние задания, домашние дела, это просто ему устраивает раздражение, и, его топит, Потому что дом для него это не домашний очаг. Это не, его страсть не домашний очаг, как у женщины.
он что-то сделает. Но я вам скажу, если мужчина вообще что-нибудь делает дома, благодари Бога. Не потому что не любит опять женщины, поймите правильно. Не потому что не любит, а потому что он просто, он просто приходит домой отдыхать, короче. Вот он одно понимает дома отдыхать. Но, если это сельские мужчины, или, потому что их дом обычно с землей, они делают что-то дома постоянно и так далее. Это другое дело. Они видят дом как работа тоже. Они сочетают дом и работа, это другое дело. Они любят что-то делать постоянно. Это люди, которые делают, которые смешно это. Они приходят домой тоже как на работу. Но это еще хуже, я вам скажу. Потому что он только работает постоянно. Вообще для него жена не существует, семья не существует. Тот, который приходит отдохнуть, он все равно семейный, как ни крути. Потому что он будет говорить, он будет уделять внимание, но только он хочет делать то, когда он не хочет. Когда у него есть настроение, он пойдет сделать. Поэтому что можно делать в этом плане? Потому что мужчины тоже должны помогать семье. Потому что если не помочь семье, тогда жена не должна тоже работать. Особенно если жена тоже работает, значит, ей тоже надо помогать семье. Поэтому для женщины это тоже не естественно для нее пахать с утра до вечера на работе, а потом дома. Ей легче вообще просто дома устраивать все, семью и так далее. Поэтому раз она работает, это тоже не ее очаг, работа, это дома ее очаг. И то же самое нужно помогать ей дома. Поэтому, но желательно, каким образом лучше, чтобы мужчина помогал дома? Нужно, чтобы заранее договариваться. Ему сказать или дать ему право выбора, чтобы он выбрал. Назовите ему 2, 3, 4 вещей, которые в чем вы нуждаетесь в помощи. Если вы будете просто ждать, что он же видит, он же должен это видеть, он же должен замечать, он же это что не видно, это что непонятно. Непонятно, он не видит. Не видно. Если ты ему это не скажешь, он не увидит, короче. Поэтому, сестры, надо говорить то, в чем вы нуждаетесь в помощи. Нужно говорить обязательно. И если вы говорите, не думайте, что он побежит и сделает. Нет, после того, как вы говорили, нужно, чтобы вы дали ему шанс выбора. Чтобы он мог сам, своей волей. Для него важно, чтобы он не просто пошел послушание вам. Важно для него, чтобы его воля была, чтобы он сам говорит, я решил это дело, как бы, да? Чтобы он выбрал, какие еще он хочет делать. Непонятно, нет? Окей. Как? Хорошо. Следующее. Заповедь. Не давайте, давайте мы начнем с женщинами. Не давайте, если вы хотите, чтобы ваши мужья что-то сделали, не рассказывайте им абстрактные истории. Абстрактно, просто рассказывайте проблема. Ему одно. Что надо, короче. То есть, что имеется в виду? Мужчины не понимают абстрактные истории. Мужчины не понимают абстрактные истории. Они хотят конкретные инструкции. Конкретные инструкции. Вот это надо делать. Какое-то время. Просто говорит, у меня это самое тяжело, мне это самое тяжело, тяжело, мама, это самое плохо. Хорошо, что нужно делать? Понимаю, тяжело, чем мне тебе помочь? Конкретика нужна. И он не понимает. То есть, конечно, для мужчины надо тоже сказать, что дайте ей выговориться. Ей надо это сказать. Для нее иногда она не хочет даже помощь какую-то просить. Ей надо просто выговориться. Потому что женщина исцеляется, когда она выговаривается. Когда она рассказывает то, через что она проходит, и когда она все это рассказывает, она исцеляется в процессе эмоционально. Надо ей дать. Пускай выговаривается. А что мне делать? Мужчина говорит, а что мне делать в этом случае?
выслушивайте, утешайте, ну, соглашайтесь, утешайте и так далее. Просто идите, ну, поддерживайте ее морально, эмоционально. А зачастую мужчины делают неправильно. Мужчины перебивают женщину и говорят, да, ладно, все, вот решение, делай то. А ей не надо решения, не ради решения она тебе обратилась. Она обратилась к тебе ради совета, для поддержки, для того, чтобы ты просто, не ради совета, я прошу прощения, для сочувствия, вот так, сочувствия, ради сочувствия. Она хочет просто, чтобы ты выслушала, она хочет выговориться. Когда она говорит, это уже для нее решение. Вы знаете, девушка, они не глупые. Она до тебя уже знает решение, как решить фактический вопрос. То есть она не глупая. Но она просто она нуждается в уши свободные. Но чтобы, ну, как бы так скажем, грубо, да? То есть она хочет, чтобы ты сочувствовал ей в это время и выслушал ее. И даже если ты в конце концов не скажешь какое-то решение, просто обнимешь или просто, ну, сочувствие выскажешь, это достаточно для нее. Но для мужчины, если он не скажет какое-то решение, это точно, что он не помог. Да, для мужчины такой менталитет, он должен что-то сказать, что-то подсказать, какие-то решения, тогда он помог. А если просто выслушать, говорит, зачем тогда я выслушал? То есть вот такие, но ей нужно, это ее потребность выговориться. Давайте я следующий вам скажу пункт, похожий на, она выходит из этого пункта. Особенно это следующая заповедь. Следующая заповедь говорит так. Мужчин это для женщины. Мужчин нельзя жалеть. Нельзя жалеть. Вот, допустим, как там сказать, вот, ну, он пришел с работы расстроенный, да? Ну, что-то там не получается, и ты говоришь, ой, мой хорошенький, ничего, ну, ничего, все будет хорошо. Начинай гладить его, он тебя как развлечь. Если он не самоудержан, ну, если он не воздержан, он может тебе так рвануться, так что... Ты подумаешь, что это ты даже его, это все неприятности устроит. Мужчин нельзя жалеть. Можно сочувствовать, но так, с дистанции. Если ты начинаешь в это время начинать его гладить, вы нарветесь на неприятности, я вам скажу. На агрессию. Поэтому, чтобы не вызывать агрессию мужчин, когда ему плохо, закройте его в комнату где-то подальше от вас. Идите в кухню готовить, короче. Пускай он себя перемучает, переболит. То есть надо просто поддержку, такие словесные, моральные говорить. Не надо его трогать. И меньше говорить вообще. Когда мужчине плохо, он может быть сам по себе. Или идти куда-то говорить, ну, о решении. Если у вас конкретное предложение по решению волнующего его вопроса, тогда подойдите. Но если вы просто эмоционально хотите его жалеть, погладить, желательно идите в кухню куда-то и молиться Богу. Только не надо его трогать. Но, мужчины, теперь слушайте. Ровно наоборот с женщинами. Когда ей плохо, может быть, она даже не ищет от тебя ответа, или какой-то совета, или какой-то подсказки. Она в основном нуждается, чтобы ее пожалели. Даже не надо, чтобы ей было плохо. Просто когда, ну, в любом случае, женщина нужна жалеть. Женщина нуждается в том, чтобы ее пожалели. И чтобы ее гладили, чтобы ее обнимали. Все то, что нам не нравится, короче, им нравится. У мужчины нет потребности в этом, но у женщины есть. Братья, вы, наверное, заметили, что зачастую вы приезжаете к мамам. Почему, ну, мужчины, дети, сыновья срываются на свои мам?
Они срываются, кричат на нее, они вообще убегают от нее побольше. Потому что она очень, гладит и жалеет. Она относится к нему как к себе. Не только как к ребенку, как женщина хочет. Это потребность женская, чтобы ее жалели, чтобы ее гладили. Не потому что как ребенку, нет. Как ребенку ладно, но не как женщине, не как девушке. Вот в чем проблема, да? Да. Громче, потому что здесь надо, чтобы было слышно. Давай в микрофон скажешь. А у него в это время кипит раздражение, протест. Да. Не потому что он не любит матери, а потому что не надо ко мне относиться как к девушке. Не к ребенку, не к ребенку. Она может относиться к ребенку, готовить, ему это нравится. То есть, или что-то другое, или гладить, как ребенку вот так. Но не женские вещи проявлять. Понятно, нет? Но наоборот, когда маме плохо, надо идти ее обнять и гладить. Вот все, что она пытается тебя делать, это ее потребность, чтобы ей делали. Если ей хочется купить тебе подарки и так далее, это значит, что ей надо покупать подарки. Вы понимаете, да? Если ей хочется, какую-то заботу проявлять тебе, это значит, что ей надо это проявлять. Так что мужчин нельзя жалеть. Порой даже мужчины иногда раздражаются, если их трогать, не тогда, когда он хочет. Потому что есть некоторые люди, которые ходят по улице с женами, да, и жены, они перестали ходить по улице с ними. Но я с тобой не пойду. А она плачет. Он не хочет со мной идти, он стесняется со мной и так далее. А потому что она постоянно, почему мужчины отказываются? Потому что она постоянно хочет его держать. А он не хочет, чтобы его постоянно держали. Он... Да. Поэтому, если он хочет сам, он сам тебя начнет держать сначала. Вот мужчина вот такой. Дома держи, если хочешь. Дома обними, если хочешь. Иногда вот так мужчины так говорят. Но если ему нравится, ему хочется, он это сам начнет делать. Но, конечно, это нужно тоже, чтобы мужчины поняли, что это потребность для женщины. Это потребность поддержки, это потребность в опоре. Поэтому нужно обязательно соглашаться, не только гулять, но еще ее держать и позволить ей себя держать, когда гулять. Нужно, чтобы мужчины тоже себя побеждали в этом плане и это позволили этому произойти. Следующая заповедь. Это уже сколько? 5? 6? Следующая заповедь, я уже по-быстрому иду. Следующая заповедь, это для женщины важно это знать. Это то, что мужчины, они обожают свою свободу. Мужчины не любят, чтобы женщины ходили за ними по пятам. Мужчины боятся женщин, и не то, что боятся, они ненавидят даже свою жену, когда жена постоянно ему не дает проходу.
когда жена постоянно с ним везде. Саша, ты уже выехал из дома, ты уже на работе, ты уже приехал. А когда? А на 5 минут опоздал. А ты это самое. Они не любят контроль. И они обожают свою свободу. Для мужчины важно быть свободным. Позволь ему быть сам себе, по себе. Не надо его контролировать, он это не любит. Особенно, есть по телефону еще ладно, он может не поднимать трубку. Но что хуже для мужчины, это вот так. Приходить, мы пришли в церковь, да? Обязательно должен сидеть рядом. Или куда-то пришли, а он где-то сидит. Надо, Саша, да. Ну, вы понимаете, типа до этого, да? О, Саша. И она даже не догадывается, что он кипит. Потому что женщина иногда любит использовать своего мужа как витрина, да? Или как называется? Витрина, да? Или как? Витрина. Я же замужем. Вот. Буду показ делать. А он не макишенец, или как там говорят. Он не манекен. И ему не хочет быть манекен. Он не хочет, чтобы его делали показ. И вот... это манекен, который ставят вот он тут. И не из-за этого, потому что просто мужчины, они любят свою свободу. Он хочет быть свободным. Следующая заповедь. Женщине свойственно замечать ошибок. Женщине свойственно замечать ошибок и детали, его ошибки, в основном. Не своей, конечно. Она как-то умеет закрывать глаза на свои и заметать, как это, следы, или как мы говорим. Заметать следы? Заметать следы. Но его не пропустит. Но об этом надо тоже говорить. Если женщине, вам Бог дал, Бог уже дал такой дар, замечать недостатки ваших мужей, нужно научиться быть культурными и корректными. В том, чтобы это сказать так или подсказывать так, чтобы это не показалось, что вы обвиняете его или принижаете его, или вы пальцы тыкаете ему. Он до вас знал, что он несовершенный, но он только на это не обращает внимания. И когда вы начинаете обращать слишком много внимания на это, его это выводит. Понятно, нет? Потому что часто мужья, жены и мужья приходят к нам, ко мне или к пастору Босе на консультации. И они постоянно, и жены начинают как погнали, и начинают целые тетради, его недостаток. А он не помнит даже ее недостатки. Начинает только раздражаться и начинает драку бросаться и так далее. Поэтому надо уметь так подсказками делать замечания, делать это самое. Следующая заповедь. Следующая заповедь. Мужчине нельзя учить дома. Мужей нельзя учить. Мужей нельзя учить дома. Особенно дома.
Ушить, что имеется в виду? Указывать, или как это сказать? А? Поучать, да, поучать. Вот так, лучше вот так, да, поучать. Мужей или мужей нельзя поучать дома. Они, вот, кто из вас заметил, женщина особенно, что ваши мужья, может быть, даже тот же самый замечание, которое вы пытались ему сказать, его друзья или мама или кто-то говорит, он принимает нормально. Но как только жена начинает, как жена начинает говорить, все, он как будто не слышит, или раздражается, или обижается, или это самое. Это потому что Бог дал женщине мудрость, чтобы не, как мы говорим, поучать, не указывать, не давать инструкции, потому что мужчина, как он воспринимает, вот эти поучительные лекции, он воспринимает как желание ее господства над ним. Он это то же самое, что она стоит над ним и дает ему инструкцию. Вот так веди себя, вот так живи, вот так не живи, вот так. Но у него это хватает на работе, где его начальники ему говорят, указывают, что как делать в церкви, где ему все указывают, как что делать, как что он неправильно делает, все его и корректируют, исправляют. Еще и дома. Не, извините меня. Он лучше убежит этого дома, чем терпеть такого. Поэтому как нужно тогда делать, как себя вести женам? Если вы все равно видите, что он же неправильно делает, он же ошибки делает, он же это же приведет к проблеме. Есть магические слова, очень интересные слова, которые вас выручат. Эти слова называются намеки. Слышали такие слова? Намеки. Мужчин учат в семье только намеками. Намеками и подсказками. Как предложение, как совет, как подсказка, как намеки, но не как вот я знаю, вот надо было тебе так себя вести и так далее. Ты не прав, вот ты не то делаете, что. Понятно или нет? Это сколько уже пунктов я вам дал? 8. Может быть, я остановлюсь на этом, и я получу ваши вопросы. Я чувствую, что у кого-то есть вопросы в зале. Или еще вам дать 2 пункта. Да? Или общение лучше. Короче, решите, что хотите. Дать 10, а потом пообщаться, потому что времени у нас же мало уже осталось. Да, у нас времени же уже мало. Давайте я вам еще один пункт скажу. Но это неприятный пункт. Очень неприятный. Но это нужно знать. Но потому что однажды, когда я об этом говорил, некоторые люди даже ушли из церкви, потому что они неправильно поняли меня. Если мужчина, особенно если вы женаты, замужем, за неверующих, если мужчина, не дай Бог, мы против блуда в нашей церкви, мы не изменяем жен, мы не против многоженств, мы против блуда, мы против и так далее. Но, если, не дай Бог, мужчина, ваш мужчина или ваш муж, переспит с кем-то, это не обозначает, что он изменил вас. Вот это не понять женщине никогда. В голову не входит. Но зрелая женщина это поймет. Или это понимает. Мужчина, который переспал с женщиной, другой, кроме своей жены, он совершил грех перед Богом. Это называется блуд. Но это не значит, что он изменил в его сердце. Для мужчины переспать с кем-то может произойти в любой момент, если он потеряет контроль над собой.
если он не контролирует в данный момент. То есть это может случиться с любой мужчиной в любой момент. Потому что для мужчины секс не обозначает любовь. Секс для них обозначает просто перерагрузка, или как это называется? Разгрузка. Это для них секс это просто разгрузка. Это просто семейная жидкость, куда-то сливать надо было. И ему вообще-то ровно счетом куда сливать это дело. Извините. Это вот так они. Для мужчины секс это то же самое, что зайти в туалет. К сожалению. Поэтому, чтобы мужчина не изменял, и не занимался мастурбацией, и не занимался что-то подобное, или порнографией, это нужно, чтобы либо он знал Бога, либо чтобы он был очень... Ну, это вообще в миру нету таких, вообще нет таких. Вы не найдете ни одного случая, чтобы он не занимался мастурбацией, чтобы он не занимался порнографией, и чтобы он еще и не изменял. Не бывает. Это только благодатью Бога. Поэтому вы должны знать, что если ваш муж вам не изменяет и так далее, вам надо ценить этого мужа. Вам надо поддержать этого мужа. Вам надо дорожить этим мужем. Потому что для мужчины, мужчина любит только глазами. Вы можете себе представить, что для мужчины достаточно видеть просто женщину, чтобы возбудиться. Любую. А сколько женщин у нас в этом зале? Сколько женщин в Украине и в Киеве. Это вообще очень легко для мужчин. Мужчин, женатые, замужние женщины знают, что мужчин не нуждается в прелюдии. Ему не надо никакой прелюдии. Он уже готов, он всегда готов. Это опасное состояние, между прочим. Если человек всегда готов, это катастрофа. Но из-за того, что мы христиане, человек должен обладать самим собой. Человек должен контролировать себя. Человек должен бороться против своей слабости, своей плоти. Но, не дай Бог, всякое бывает. Мы надеемся на лучшее, но готовимся к худшему. Да? Всякое может быть. Если мужчина, как знать, если мужчина изменил или нет? Вот, один мужчина переспал, и другой переспал. Как знать из двух, из них, кто изменил и кто не изменил? Вы хотите знать? А? Не, давайте я вам скажу, да? Можно сказать? Нужно. Хорошо. Мужчина, который это переспал и это переспал. Но вот тот мужчина, который возвращается домой к жене, как будто ничего не было, он ее уважает дальше, он с ней живет, как будто он даже, вы даже мужчина и женщина, это еще другой шок. Не обижайтесь, но это факт. Мужчина может переспать с женщиной, и он даже не помнит, что он это сделал. То есть, он даже не помнит. Он даже не помнит, как ее зовут или где это произошло, он даже не помнит. Это фантастика. Это только с мужчинами такой вещи может быть. Да. То есть, потому что для него это не сердце. Секс для мужчины это не душа, это не любовь. Если для женщины секс это проходит через сердце. Любовь, надо, чтобы чувства было. А для него нет. Он просто зашел куда-то сливал и приехал, и пошел дальше. Вот почему заказывают проституток. Они даже не знают, как их зовут, эти проститутки. Им просто нужно, это просто физически, как это, биологически, как это. А? Да, потребность, физиологически потребность просто. Это даже не акт, это просто... Вот, это просто потребно, ему надо было это себя победить. Поэтому, если при этом, вот, допустим, мужчины, что они говорят? Они говорят, если я говорю с ними, ты же женат. Или женщины, говорят с мужчинами, ты же женат. Да, жена это святое. Вы слышали такое? Жена это святое. Да, это жена. Это жена. А это что? А это просто... Значит, для него он не изменяет. Он не изменил. У него сердце действительно с женой. Он действительно жену эту любит. А что он делает с этой? А дурака валяет с этой. Просто, себя просто физиологически потребно изменять. Восполняет. А вот, мужчина другой есть другой мужчина, девушки, слушайте. Есть другой мужчина,
который, допустим, не только переспал, но он уходит из семьи при этом. Или начинает плохо относиться к жене, отвергая ее, не спит с ней, не хочет с ней жить, или начинает на нее гадости говорить, что она виновата, значит, он ее не любит. Вот такого мужчина надо выгнать подальше. Но кому можно простить из этих двух? Кто может сказать мне, кому можно простить? Первое. Потому что первое, у него сердца нет там. И он может отказаться от этого греха любое время. Он не то, что даже отказаться, ему даже не надо отказываться. Он даже и не намерен продолжить это. Вы понимаете меня или нет? А тот, который уже влюбился, который только туда и хочет, надо выгнать. Речь даже не идет, а простить, не простить. А? Простить тогда, но опустить. Простить и опустить, короче. Я не знаю, понятно то, что я пытаюсь говорить? Я знал, что я вас уже обидел, сестры. Как? Но зато правду. Кто-то вам должен это рассказать. Как? Наоборот, слава Богу. Потому что были люди, которые убежали из церкви, обиделись, и на меня теперь что только не говорят. Потому что вам надо, чтобы кто-то это сказал. 10-й заповедь. Или как мы назвали 9-й заповедь? Что такое измена? Назовите так. Что такое измена для мужчины? Так назовем это 9-й пункт. Это предыдущий пункт. Что такое измена для мужчины? Или когда мужчина изменяет? Когда? Теперь следующий пункт. 10-й. Когда же... Это вопрос такой будет. Или как лучше задать это? Когда женщина изменяет? Или при каких случаях женщина изменяет? Можно так? Или как лучше сказать? А? Как лучше сказать? Что? При каких случаях, да? Или при каких обстоятельствах? Почему женщины изменяют? Вот давайте так скажем. Почему женщины изменяют? Потому что не только мужчины изменяют, извините меня. Потому что когда мы говорим об этом, женщины обычно такие святые, что как будто вообще ничего у нас никогда не бывает. Мы святые. Только они вот гадости, они негодяи, они вот плохие, вот они изменяют. Но на самом деле, мужчины не могут изменять без женщин. Они точно с какой-то женщиной, если изменяют. Но статистика говорит, что если 90% в случае измены, 90% случаев обнаруживают, и поймают, как это говорят, ловят мужчин, раскрывают. Мужчин только 23% раскрывается женские измены. 23% раскрывается женские измены, а мужские измены 90%. Потому что женщины умела. Да, искусные, да. Женщины намного более искусные и умеют это делать без следов. А мужчины не могут без следов. Они вот так, простые, во всем простые. Короче, почему женщины изменяют? Или я бы не сказал, я не хочу сказать почему. Потому что такое впечатление, что она хочет, женщины целенаправленно изменяют. В каких случаях все равно? При каких случаях женщины изменяют? Да, что толкает женщины на измену? Потому что по натуре женщины вообще-то они преданы. Они не любят изменять. Женщины не свойственно женщинам менять. Если для мужчины наоборот свойственно изменять. Потому что для них секс это не измена. Еще раз говорю. Секс для мужчины не измена. Это просто физическая потребность, которую нужно было восполнить, удовлетворить и пошел дальше. Но для женщины это намного глубже. Если у женщины есть заботливый муж, тонкий муж, внимательный, любящий, заботливый, покрывающий, опорой, поддержка,
Она даже и не думает, она даже и не замечает, что есть другие мужчины в этом мире. Правильно говорю? Вот, братья, видите, я правду говорю. Они подтверждают мои слова. Но несмотря на это, несмотря на то, что женщины не имеют, не склонны к этому, все равно женщины изменяют. Ну, меняют, да, как я говорю? Меняют? Изменяют. Женщины изменяют. И в каких случаях они это делают? Женщины изменяют, потому что для нее катастрофа, катастрофически плохо. Просто катастрофа для женщины быть, как вам сказать, ну, быть забитым в доме без внимания, когда ее не замечают. Вот так я скажу. Как? Игнорировать женщину, это самая большая проблема для нее. Это самая первая причина, почему женщины изменяют. Женщины изменяют, потому что если ее игнорируют. Особенно если игнорирует собственный муж. Собственный муж. Вторая причина, почему женщины изменяют. Женщины изменяют, если ее муж, мало того, что не обращает на нее внимания, если тут же, на месте этого мужа, который не обращает внимания, появляется кто-то, да, но не просто очередной мужчина, она так, сама не ищет. Она просто реагирует. Женщина в основном не ищет, чтобы целенаправленно идти изменять. Она просто реагирует на заботу другого. Вот так лучше сказать. Или как сказать лучше? Правильно говорю? Она всего лишь реагирует на внимание других людей. Поэтому катастрофа для женщины, когда нет внимания. Когда ее игнорируют и нет внимания. Но также катастрофически опасно для женщины внимание с другой стороны. Когда с одной стороны со стороны своего мужа нет внимания, и тут подвернулся элегантный, заботливый, внимательный. Женщины реагируют только на заботу. И когда ей дают эту заботу, я не в обиду, я не хочу раздражать женщин, да, или не в обиду сказано, но она забывает, что она замужем. Она забывает, что у нее есть муж. Она за него забывает. Все ее внимание переходит тому человеку, который дает ей или восполняет ее потребность. Потому что это для нее потребность. Внимание и забота – это потребность. Это не каприза, это потребность. И когда ей это дают потребность, она вообще забывает за остальное. Многие даже забывают за Бога, уходят из церкви вообще. Они готовы, куда угодно, они готовы идти с этой мужчиной, который дает внимание и заботу. Поэтому, братья, если вы не будете давать внимание своим женам и заботу ей, вы толкаете ее сами к чужим объятиям и к чужим постелям. Сестры, я правильно говорю или нет? Все, будьте благословенны. Ну что, вопросы будем отвечать. Пастор Сандей, спасибо вам за эту проповедь. У меня муж сказал, что он мне делает стрессы, чтобы меня раскодировать от закодирования пастора Сандея. Он уже в течение года, когда заходит в запой, бежит к женщине, которая годится ему в матери, и пропадает там
и неделю, и месяц. А потом, когда ему нужно быть трезвым и ходить на работу, то он бежит домой. Я кормлю его, обстирую, прощаю и не считаю, что это измена. Бог за это время так расположил мое сердце, что я считаю, что это мерзость пред Богом. Спасибо вам за 9 пункт. Да, в этом случае, если это стало системой, что он постоянно это делает, то я вам советую так. Вам надо срочно перестать с ним спать. Во-вторых, надо перестать ему готовить и обстирывать. То есть то, что я говорил, не имеет в виду, чтобы, как это сказать, я имею в виду, если это происходит как случай, как ежедневные случаи, когда прощать, когда это, но я не имею в виду, когда это система. Вы понимаете меня, да? Так, вам надо перестать спать с ним, вам надо перестать ему готовить, ему стирать, ему все это делать. Если вы будете продолжать это все делать, вы поощряете его в его грехе, и вы становитесь участником этого греха, и вы будете отвечать с ним перед Богом. Можно? Да. У меня такой вопрос. Когда вы говорили о различиях женщин и мужчин, я очень увидела много качеств в себе, мужских. И там, где я вроде почувствовала, что у меня нет вот этих женских качеств. Какие именно? Какое-то стратегическое планирование, допустим, решение вопросов сразу. А мужчины, наоборот, получается, плачутся, проблемы. И я подумала, это нормально, допустим, у меня, или мне нужно поработать над женской какой-то стороной? Да, это вам нужно поработать, конечно, над женскими сторонами. Почему? Потому что но сильный, который у вас есть, надо ценить его, и не надо его выбрасывать. Это просто модели поведения. Скорее всего, у вас в семье, вы росли в специфической семье, в детстве, и это все иногда это влияет в ваше воспитание. Если ваши родители, мама была всегда, может быть, вас воспитывали мама одна, допустим, и если она всегда брала ответственность за все, и она была сильная, она, проявляла мужские, это самое, и это вошли у вас, это с одной стороны. Или наоборот, может быть, у вас был папа, сильный папа, который это самое, и это все зависит от этого. Но это не значит, что не воспитывал в себе женские качества. Женские качества всегда пригодятся. Я немножечко хочу тоже ответить на этот вопрос, потому что мужские качества присутствовали и во мне. Когда я была одна, и у меня было 2 маленьких детей, и, в общем-то, я должна была как-то выжить, я должна была их воспитывать, я была вместо отца и вместо матери для них. Но когда появился у меня заботливый муж, я тогда стала женщиной. Все качества проснулись просто. Класс. Еще вопросы? Да. Пастор, у меня к вам вопрос. Вы сказали, что мужчину нельзя жалеть. А почему к жалости тогда относится забота? Я не поняла. Жалеть его не физически таким образом. Просто жалеть его больше сочувствием и пониманием. Мужчине нужно понимание, не гладить его и начинать говорить, что ничего гладить вот так. Именно не надо его жалеть так, как женщина нуждается в пожалении. Мужчина это не знает. Допустим, пастор Беланошка рассказывала случай, что она, пастор Надежда, что она иногда приходит к мужу и говорит, пожалей меня. А он не знает, что значит пожалеть. Это нам не присуще. А что мне делать? Он спрашивает, его муж говорит, а как жалеть? Погладь меня, обними меня, хорошо сделай. А он не знает. Это не наш язык, любви. Пастор, просто когда вы говорили этот пункт, поднялся брат, и он сказал, что вот ему мама принесла рубашку, там хотела штаны купить. Это же не жалость, это же забота. Я не могу понять, почему это в одном пункте. Да, это забота. Но в этом случае дело просто в том, что мамы часто делают такие вещи, которые мужчины считают как излишней заботой. Да, это, допустим, если не надо делать такую заботу, которая даст ему подумать, что он инвалид. Мужчина не хочет, чтобы к нему относились, как будто он
он инвалид, короче. Или он ребенок. В этом случае это как будто он ребенок. Но он не хочет чувствовать себя ребенком, он хочет чувствовать взрослым человеком. У меня такой комментарий, я работаю в семьях няни, и я увидела разницу природу мальчика и девочки. Вот когда приходишь, говоришь девочке, давай обнимемся, или поцелуй меня, или я тебя поцелую. Она с удовольствием бежит, да? Но когда говоришь мальчику, именно тогда, когда он только хочет, он проявляет инициативу. Такую колоссальную разницу. Если ты начинаешь говорить, давай обниму тебя, форез, это говорит, он понимает, что родители надо слушаться, поэтому... 100%. И когда... Да. Потому что это не наш язык, любишь, что давай будем тебя обнимать, гладить. Это составляет себя, мужчина чувствует себя, что он ребенок или он сиси, мы говорим так. Что он, раздражает его, короче. Но когда он хочет, он подходит с удовольствием, обнимает, да, и говорит, я тебя люблю, да. Так что, да, спасибо. Да, говори. Я по поводу рубашки хотел продолжить еще немножко. Такие мысли появились, когда мама она приняла решение за меня. То есть я думаю, зачем? Ты просила бы, скажи, я хочу сделать тебе подарок, давай мы тебе что-то выберем. Я думаю, мне было бы так, интереснее, то есть поговорить с ней об этом, сначала договориться как-то. Она взяла, приняла инициативу в свои руки, решила вместо меня и принесла это дело, решила за меня. Молодец. Да, вот это, классно. Спасибо. Я хочу добавить, я воспитывала сына сама, и он у меня мужского характера. Потому что где-то с 10 лет я ему давала возможность заботиться. То есть он выбирал, но если это ему как бы не вредило, да? И поэтому 20 лет я его провела и сказала, сынок, иди квартиру снимай, хотя я киевлянка, и ты будешь мужчиной, чтобы ты не был маминым сыном. Класс. И мы как-то его принимали на прием. 24 года он стал директором строительной компании греческой, без образования. Потрясающе. А в него в подчинении его дядя, братья двоюродные, которые с образованием иногда так шутят над ним. А я думала, шутить, а пришли к нему работать. Спасибо. Так что слава Богу. Пастор, у меня есть одна семья, и ко мне обратились с проблемой. Они как были на грани развода. Они покаянные, но в церковь они приходят вот такие, как будто неверующие. И жена встретила первую свою любовь. И она стала негативно к мужу относиться, и у них стало как распадаться. Я беседовала с мужем и направила его к вам на ретрит. Он прошел ретрит, он в восторге, он так изменился. И жена сейчас, она между двумя, и вроде муж уже стал очень, вообще изменился. И она говорит, он будет членом нашей семьи, первая любовь. Как мне ответить ей, что это грех и что это нельзя делать? Надо послать ее на женский ретрит. Да, спасибо, пастор. Нет, в принципе, я знаю об этой ситуации. Этот человек был у меня на мужском ретрите и рассказал. И мы сейчас занимаемся этим делом. Пастор, у меня к вам такой вопрос. Вот если женщина такая же успешная, как мужчина, да, и вот она своим поведением, образом жизни, устроем подавляет его. Вот она не хочет подавлять, да, то есть смиренно, толерантно, но, например, из-за того, что она все делает правильнее, да, она со стороны видно, что подавляет. Вот что в таком случае делать? Если это жена... два успешных человека, например. Если эта жена есть вы, тогда я могу... пока не жена. Не вы. Хорошо. Если это два успешных человека, то он не успешный, если его кто-то может подавлять. Да, он не успешный, и он не мужчина. Настоящий мужчина, тем более успешный, никто не может подавлять. Поверьте мне. Поверьте мне. Просто, я не знаю, если кто-то из вас знает мужчин успешный. Если действительно он успешный, никто его не может подавлять.
Да. А если действительно это так и есть, что он не успешный или она более успешная, тогда она должна просто быть более мудрой. И она должна просто находить подходы к нему и помогать ему состояться. То есть она должна быть такой женой, которая становится, которая помогает своему мужу стать царем. Она должна стать, как бы, чуть-чуть себе сознательно ставить под и выталкивать его на позицию, которая... Но нужно, в принципе, чтобы эта женщина была здесь и слышала потребности мужчины. Если она это услышит, чтобы она начала просто более тонко и начала просто ему помогать. И, может, желательно, чтобы она послала его на мужской ретрит. Вообще-то я советую всем вам послать все своих мужиков, все своих мужей и мужчин в семье, братьев, отцов и так далее. Пошлите ко мне на ретрит. У нас в сентябре, в октябре будет ретрит. Да. Я буду говорить за себя. Я очень часто, от своей жены, я недавно только женат, слышу такие слова, вот что я с ней не считаюсь, я как бы сам себе. С своей стороны, я как бы все, что я делаю в мыслях, в сердце, я всегда стараюсь, чтобы как бы что-то лучше сделать ей. Я просто не понимаю, что мне конкретно надо делать, для меня как-то не считаюсь, какие конкретно должны действия делать, чтобы было по-другому. Я думал, что эта женщина должна ответить на этот вопрос. Пастор Босс здесь? Хорошо, я тогда отвечу, а не отказывался. Это обозначает, что она желает, чтобы ты консультировался с ней во всем. Я лично в своей семье принимаю последнее решение, но на самом деле я жду до последнего, чтобы принимать последнее решение. Почему? Я хочу быть уверен, что она высказала, и что я услышал ее. Она должна быть услышана, и она должна быть уверена, что ее мнение учтено, что ты услышал ее мнение, и что ты ушел это мнение. И что, может быть, ты даже сделал то, что она скажет. В принципе, я тебе скажу, между нами мужчинами, когда жена говорит, что ты не учитываешь мое мнение, это значит, ты не делаешь, что я говорю. Это значит, надо побольше делать то, что она говорит. Пастор, если жена во всем старается, прилагает усилия, наступает на свой эгоизм, а муж на морозе, расслабился, ничего не делает, типа весь в работе, что делать? Ведь руки жены ослабевают. Что он делает на работе? Не, он на морозе, расслабился. На работе что-то. Как будто бы весь в работе. Как будто бы весь в работе. Во-первых, мужчины часто бывают такими на морозе, но он на морозе только дома. Он на морозе только дома по тем же причинам, которые я говорил. Потому что дома это не его, как я сказал, место страсти, да? Или как мы говорили его. Это не его очаг, это не его очаг, это женский очаг. Что нужно вам делать? Вам нужно затянуть его в домашний очаг. Чем? Начиная привлекать его теми темами, о которых мужчины любят говорить. Помните, я вам говорил, какие темы мужчины любят говорить? Зацепите эти темы. Если это работа, то работа. Если это еще что-то, вот зацепите его темы. А потом женскими мудростью совершите своими темами. Зацепили его темы, начали разговор, а заканчивается вашими интересами и вашими темами. Вопрос еще у кого-то есть? Какие-то высказывания, ремарки, комментарии? Да, хорошо, тогда не будем, потому что... Ну, давайте поблагодарим пастора СНД за замечательную проповедь, замечательное слово. Есть, да, еще? Дело в том, что я получила ответ про телевизор. Вот в этом месяце 25 лет, как мы с мужем живем вместе. Я думаю, что это был ужас. А теперь я поняла, что это мой настоящий Саша. И самое дело, что я поняла, что нужно ждать, и ждать выгодно. В этом месяце мой муж первый раз за 25 лет по хозяйству сам провел водопровод. Он у меня военный, на пенсии.
Для меня это просто, я говорю, Саша, а ты что, умеешь это делать? Он говорит, да, меня папа этому учил. Она получила ответ не только по телевизору, но еще по домашнему очагу, что значит для мужчины. Он уже делает то, что ему хочется.